Потім не недоспали, перенервували на роботі, дали волю шкідливим звичкам, і замість чергового відвідування спортзалу вирішили посидіти вдома на зручному дивані перед телевізором. І що ми маємо у результаті? Величезне навантаження на наш організм, який під впливом неправильного способу життя втрачає здатність на відновлення. Сьогодні у програмі модне здоров'я день розвантаження та повного очищення. І зараз ми завітали до одного із медичних центрів, де проводять програми детоксикації організму. Секрет здоров'я вкладається всього у три слова: очистить свій організм. Так говорив один із найвідоміших засновників здорового харчування американець Пол Брек. Програми детоксикації, тобто очищення організму від токсинів, і з кожним роком набувають все більшої популярності. Але що приховується за модним словом детокс? І чи дійсно такі процедури зможуть допомогти відновити здоров'я? Доброго дня. Добрий день. Ми раді, що ви доїхали. к нам. Нині дуже багато всі говорять про такі модні програми детоксикації організму, тобто очищення від токсинів. А власне, що це таке можете нам розповісти сьогодні? Мир, который сегодня окружает нас, он достаточно сложный. Ситуация сегодняшней жизни в мегаполисе предполагает накопление различных неблагоприятных факторов, которые разрушающе действуют на все органы и системы. Есть органы выведения, безусловно, это органы, которые направлены на то, чтобы ту агрессию, которую нам предлагает мир, максимально эффективно вывести. Их много, но основная нагрузка все-таки идет на систему печени и желудочно-кишечного тракта я понимаю, что во время программы детоксикации наибольшую увагу приділяють саме очищению кишечника так, и очищению печени. Да. А почему саме очищение этих органов является настолько важным для правильного функционирования организма? Ну, наверное, нет в организме более грязного органа, чем толстый кишечник. А для того, чтобы какой-то орган или вообще организм почувствовал себя лучше, нужно снять прежде всего дополнительные нагрузки. А что является дополнительными нагрузками на желудочно-кишечный тракт? Ну, конечно же, это знаем. Это неправильное питание, это та пища, которую или нужно есть очень мало, или не есть вообще, алкоголь, который в той или иной мере встречается в жизни каждого человека, и все это дает комплекс плюс, да, физические нагрузки, потому что Организм реагирует на все, и желудочно-кишечная фракция, конечно же, также реагирует. Дело в том, что печень это фильтрационный орган, который является барьером да, на пути крови, которая собирается из кишечника. И все, что случилось с нами в жизни, да, все, что мы выпили, съели все нагрузки, которые отразились, гормональная ситуация, и организм отреагировал сужением сосудов, все это как бы ушло в кровь. И в кишечнике кровь собирается и собирается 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 и по вене порта она уходит на печень. Задача печени – это благополучно и правильно отфильтровать кровь. А чем можно говорить, что такие программы допомагають вылечить або вообще позбутися якихось захворювань? Безусловно. Если это опять же заболевания желудочно-кишечного тракта такие проблемы, как дискинезия желчевыводящих путей, такие проблемы, как холециститы, панкреатиты, э, синдром раздраженного кишечника. Когда организм отлажен в системе своей работы, то замечательным образом реагируют даже заболевания, которые уже точно есть, такие как гипертоническая болезнь, такие как сахарный диабет. Отже, прохильники программ что организму иммунитет, Нормалізувати обмінні процеси, скинути зайві кілограми та покращити стан нашої шкіри. Але головне, лікарі кажуть, що такі процедури здатні позбавити нас дуже багатьох захворювань. А тепер усе по черзі. Вітаю вас! Скажіть, будь ласка, із чого розпочинається програма детоксикації? Обслідування УЗІ-діагностики, електрокардіограма, також аналізи крові, общий аналіз крові, біохімічний аналіз крові і общий аналіз мочі. Також вас дивить доктор і назначає вам програму, яка буде виконуватися протягом всього часу, коли ви будете знаходитися у нас. А чи є якісь протипоказання для проходження детокс-програми? Можливо, є пацієнти, яких не приймають до вашого центру? Це онко. заболевания и сердечно-сосудистые заболевания. А скажите, пожалуйста, какие методики вы используете в час прохождения программ детоксикации организма? Мы подбираем индивидуальные методики, но если говорить о базовой программе, то, конечно, следующее – это диетотерапия, которая предполагает, если есть заболевание желудочно-кишечного тракта, она предполагает определенные ограничения. Програма детоксикації організму передбачає використання безбілкової, безсильової та безхолестеринової дієти. Ось, наприклад, так виглядає типовий обід. З чого він складається. Як мені розповіли, це рисовий суп на овочевому бульйоні. На гарнір у нас. Запечений перець фарширований рисом та овочами зі сметаною, я, мабуть, думаю, що обежиреною. Але заправимо здорового харчування. Спершу ми розпочинаємо із салату. Ось такий салат, він складається із капусти, морква, зелень. Чимось він приправлений. Зараз я спробую чим саме. Здається, тут трохи олії, зовсім немає солі, але я хочу вам сказати, що це досить смачно. Я так понимаю, что программа детоксикации – это некая такая загальная правило, а для каждого пациента подбирается индивидуальные методика. Безусловно, подбор индивидуальных программ, индивидуального лечения предполагается. Базовые программы, да, конечно, они у нас существуют. А на чем они Они основаны на желчегонении и стимуляции работы кишечника. Различные фиточайи, желчегонные, мочегонные, разные при разные. Мы тоже назначаем, учитывая проблемы пациента. Орошение кишечника, пошаговые, специально подобранные составы трав, морских водорослей, лимонные цедры, они расписаны на каждый день, и они предполагают мягкое упражнение кишечника, они предполагают улучшение микроциркуляции. Программы также предполагают ежедневные массажи, ежедневную лечебную физкультуру, которую проводит врач, и она направлена на реабилитацию позвоночника. детокс програми, окрім загальнообов'язкових процедур із очищення, також передбачають більш приємніші заходи. Наприклад, сьогодні я вирішила спробувати гідромасаж. А скажіть, будь ласка, скільки взагалі триває така процедура? А що дає взагалі гідромасаж? Улучає кровообращення Циркуляція крові, і також в тканях і в мышечной системы. А так массаж заранее уважаете ніж извычайнее. Он более сильнее, чем обычный массаж, потому что он более лучше пробивает, чем руками. Mm -hmm. Руками так ему не, не достанешь. І класна процедура раджу усім від п'яти днів до двох тижнів. Саме стільки зазвичай триває програма очищення організму у подібних медичних центрах. Усе відбувається під пильним контролем лікарів. Але якщо у вас немає часу та можливості пройти спеціальну програму із очищення у медичному закладі, спробуйте хоча б раз на тиждень у себе вдома влаштовувати собі так званий розвантажувальний день. Про особливе детокс меню далі у рубриці Ірен Букур. А я Вероніка Ухолкова, прощаюся з вами до наступного тижня і будьте здорові! Добрий день! З вами Ірина Букур, і ми з вами, як всегда, говорим о красоті. И здоровье. Вот и наступила долгожданная весна. И как всегда, глядя на себя в зеркало, мы относимся к себе более критично, чем всегда, и нам мешают пару лишних килограммов. Расстраиваться не нужно. Мы спокойно их можем сбросить с помощью регулярных разгрузочных дней. Я рекомендую раз в неделю делать для себя легкий, радостный разгрузочный день, который поможет вам избавиться от всех ваших лишних килограммов. Вот как раз о таком приятном разгрузочном дне мы сегодня с вами поговорим. Пойдемте. Итак, для того, чтобы разгрузочный день стал для вас приятной, легкой, еженедельной традицией, нам нужно помнить, разгрузочный день это не голодовка, это просто другая еда. Прямо сейчас я хочу поделиться рецептом тех блюд, которые я обычно ем в свой разгрузочный день. И поможет мне в этом наш шеф-повар, технолог здорового питания Артем Гурам. Прошу вас. Здравствуйте, Артем. Первое блюдо – это специальное вкусное яблочко детокс. Второе блюдо – это самый замечательный, самый вкусный на свете овощной супчик детокс. И третье блюдо – это великолепный, насыщенный витаминами коктейль, опять же детокс. Почему детокс? Потому что мы помним, наличие токсинов в нашем организме ведет нас к старению, а нам это совсем не нужно. Начнем мы с приготовления замечательного завтрака яблочком. Яблочко мы будем добавлять корицу, молотый имбирь и кардамон. Нарезка яблочка хаотичная, но где-то сантиметра полтора квадратных, чтобы яблочко не превратилось в пюре, а было внутри приготовленная, но немножко даже хрустящая. Вот. Яблочко нарезали, включаем и на сливочном масле немножко, чтобы смазать поверхность, на маслечке мы пробиваем семена кардамона, чтобы они отдали свой чудесный запах. Мы немножко прибиваем. Семена кардамона немножко обжарили, совсем чуть-чуть, возвращаем на плиту и закладываем яблочко. Полминутки мы его придушиваем и наливаем немножечко воды. Сейчас она зашипит, водичка упарится и у нас будет яблочко практически готово. Нам останется только добавить замечательные специи. Для раскрытия всех ароматов добавим немножко освежающей нотки. В конце, когда наше блюдо уже будет сервировано, мы посыпем его немножко цедрой лайма. Это будет ну, просто восхитительный, восхитительный марокканский привкус прибавили специи. Имбирь, корица по вкусу, но можно не бояться. Ну вот если до, до этого момента имбирь не употребляли, добавьте чуть-чуть, потому что он достаточно острый. А вот корицы можно побольше, она придает вот такое вот ощущение десерта этому яблоку, при этом абсолютно не калорийного. Возвращаем на плиту, прогреваем, чтобы специи открылись. Угу. Все, так. вот такое. Вот Замечательно. Как красиво выглядит. И опять же, мы должны его эстетично красиво подать. Потому что а, завтрак это обязательно не на бегу, не на ходу. Это очень важно для разгрузочного дня. ЗАСТАВКА Мультивитаминный коктейль, в котором есть витамин С, витамин А, в котором есть огромное количество антиоксидантов, которые нам опять же очень нужны, шпинат, великолепный не только антиоксидант, а продукт, который выводит холестерин и сжигает наши жиры. Пьем этот коктейль, напоминаю, через 2,5 часа после приема нашего первого, да, первого завтрака, нашего яблочка. Приступим к готовке. Берем блендер любой, какой есть. Засыпаем рябина. Шпинат есть круглый год. Это свежемороженный шпинат. Прекрасный, он сохраняет практически все свои витамины. И доступен, доступен круглый год. Имбирь режем, ну сколько душе угодно, но аккуратнее, потому что он может быть. Он немножко острова. Острова, Да, Чуть-чуть для первого раза все-таки чуть-чуть, и блендер все-таки не любой блендер должен быть достаточно мощным для того, чтобы получить вот такое хорошее однородное пюре. Так, мы режем киви. Да, так? добавляем киви. Немножко, тоже очень полезный вот так фрукт. И яблочко. Яблочко с кожурой. Да, сюда яблочко с кожурой. В однородную текстуру превратиться. Ее здесь не почувствуешь, и она даст дополнительный вкус. Биатом. Мятку обязательно. Угу. Заливаем это все водой. Вода обязательно должна быть очищенная, или бутилированная, или через фильтры, потому что, потому что так полезнее. И все, и отправляем. Блендер, да? <звы> <звы> Буквально одна минута. И коктейль здоровья у нас готов. Видите, получается абсолютно однородная вот такая вот масса. Почему нам нужен достаточно а, мощный блендер? И вот, опять же, он должен быть обязательно зеленым. Основное блюдо дня. Супчик, овощной самый вкусный, который только может быть. Супчик детокс. Что мы делаем? Мы возьмем... Для каждого супчика такого Detox возможно использовать любые овощи. Вот любые, которые есть в холодильнике. В данном случае мы используем 5 ингредиентов. Это лук-шалот, это перец болгарский, это кабачок цукини, спаржа зеленая и горошек. Эти овощи мы можем в любое время года найти в магазине, в супермаркете, на рынке. Приступим. Всего Идет одинаковое количество по пропорции. Лука чуть-чуть меньше. Запах лука можно сбить только первичной тепловой обработкой. Обжарка, запекание. Сразу вот. мастичкой лука да, да? буквально так. минутку. Спаржу вообще, как гарнир, нужно зачищать от этих расточков. В данном случае совершенно это не важно, потому что мы ее все равно очень меленько рубим. И когда мы его забьем в пюре, совершенно не будет чувствоваться, что там есть эти ростки. Раз... Угу. Все нарезаем практически одним и тем же размером. И засыпаем овощи. Сразу же вот так вот. Все и... так. Да у нас да она сотейник. Оно у нас угу. примерно одного 1... времени приготовления все овощи по консистенции одной твердости. Все овощи погрузили в сотейник. Три-четыре угу. минуты а, мы а, пассируем, обжариваем, высвобождаем из них ферментные вещества, все ароматические вещества и потом заливаем водичкой. А суп мы будем с вами а, кушать два раза. Если говорить по времени, а, ну, попытаемся разложить по, по режиму питания. Я, если яблочко мы съели восемь, а, коктейль мы выпили где-то в пол 11 тогда вот супчик наш мы съедим час дня. После этого в пол четвертого мы опять выпьем наш коктейль, и вечером до шести нам обязательно нужно еще раз поесть наш вкусный овощной суп. Поэтому мы готовим на два раза коктейль и на два раза наш суп. После шести мы с вами только можем попить водички. На данном этапе его можно подсолить, чтобы э, продукт взял немножко соль в себя. Буквально еще три минутки. Тушится, они должны все мягенькие стать, да? А да. Размягчение, чуть-чуть. А потом мы его заливаем водичкой. Угу. Овощи наши немножко припустились, обжарились, где-то взялись колером Заливаем их водичкой. Можно прямо с чайника кипяточком. Ну воды немного, достаточно такой получится густой, да? У нас у нас получается густой суп-пюре. Сейчас закипит. Пять минут и наш ну. суп. Готов. Итак, суп готов. Что мы делаем дальше? Дальше мы закладываем наш полуфабрикат супа в чашу блендера. Вот так плотненько закрыли и отправляем. Да. Включаем. Буквально одна минута и у нас получается прекрасный суп-пюре. У нас Завтрак, получается, и э, смузи, и супчик много зеленого цвета. Э, на самом деле это очень важно, потому что именно зеленый цвет это цвет детокса. Вот такая вот красота нам обеспечит великолепный разгрузочный день. Мы не будем чувствовать чувство голода, мы будем в хорошем настроении. Это очень-очень вкусно. И самое главное, полезно. Я бы очень хотела, чтобы вы легко и радостно выработали привычку еженедельных разрузочных дней. И тогда вы забудете, что такое лишние килограммы. Я вам желаю красоты и здоровья. С вами была Ирина Букур. До новых встреч!